всем привет, с вами Валерий Нишин и Женя Фомченко. И сейчас так, мы... Да, ты шо, я еще не сегодня доиграл. Да ты что, сдавайся. Да не, нажми на паузу, Вася. Не... Да какой на паузу, Вася? Деньги будут сдаваться, а ты шо, они в наши. Мне тут надо эту шапку а? доброботный шлем, а я не могу садиться. Давай, я, я пройду миссию с одним перцем. Давайте тактику. О, -о, -о. забудем сейчас тактику. Ну. Я поменял перса и, да. и команду немножко. Я вам расскажу сейчас. Ой, расскажу сейчас, почему я это сделал и чем она лучше, чем была прежде. Прежде. говно, не команда. Это нормальная команда. Говно, говно у тебя в трусах только лежит. А у меня. Ой, я не понял. А, вот пинка. Говно у тебя в трусах только лежит. А у меня команда я очень хорошая. Я на месте детонатор попался, прикинь. Какой детонатор, что упоролся, Жек? Ой, я сам себя, получается, отравлю. нахренеть принять просто, слушай. Ну, полегче. Я хотя бы выдаст, да, мне? Нихуя себе бот умная. Ебаша с 30 метров. Вот и не ты, что не можешь попасть с одного сантиметра. Так, вот, мы выиграли миссию. Вот, я сейчас расскажу за мою команду. Я лупой стреляю с 20 метров, и всё Да ты успокойся, подожди взялась я новую шапку спецназовца и дракона. Нормально, в принципе, такой уворот тащит. 12% уворота вообще защита тогда Ускорение вообще за бас просто. Я скоро такое возьму. Да, и Женя скоро сплагиатит по его перса, и все будет толк. Вот. я ему подсказал. все не вонять, Вот. Потом у как всегда, и этот... Как это было? Инженер. На самом деле инженер Будет... Нет, нормальный инженер. <соединяющие> я... Да, смотри, Женя. У него уворот так и есть 4%, но это на 4 меньше только. Плюс... Ну, защ... -то да ворот. заткнись. Никогда плюс... Нет. Заткнись, есть. Плюс защита от яда, плюс ускорение и плюс к 11, 11 к атаке. я... Ну, не... А, 9 к атаке. И вот вообще нормально так. Немножко атакер так подкидывает нормально. Вот, давайте заглянем к Жене в домик. А, так. Так, вот, сам, что, говни... что сваруете, сам говнический Женя, э, наш, потом у него вор, и Мара -др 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 пук У него вообще там якуза должна быть, но он какого-то хрена эту шапку надел, не знаю э, Потому что ты воняешь. Всё, давай, вызывай. Подожди, раз. я еще не рассказал про свой клан. Я вступил в клан Just Warmings, хороший такой клан, он на девятом месте в топе. Э, мы обх... обогнали с Женин за жопинский клан, э, силы империи. Вот. Сейчас я вам покажу. Я вчера только вступил вечером в него и уже набил этому кладу 1435 и до 36 я тут сижу, как батя просто. Блин, да и что ты вообще давай, давай, мне рейтинга надо сегодня набрать. А не воняй, сейчас набьем тебе. Э -э как вы видите, э мы с Женей поднабрали немножко рейтинг, но, конечно, я тут батя в нашей команде. Ну, Женя тоже комбит немножко. Да это комбис вообще такой. Так да, 73к уже, вот объясни мне тут хуйню, блядь. У кого? А, у нас уже шо три, у меня уже 72 ка я думаю, как мы так бы все накачались. О, наш первый я уже вижу. ой хочу, шартыш. Ну нихуя ж, ну что хоть-то такое? А, это невозможно. Ты бы знал, с кем. Да не А, -а, -а, а! Да раздаемся сразу же. Даемся? Ну ты посмотрел бы кто это. О, все, давай даемся. Это Сергеевич, это. Смысла нет с ним играть, или, потому что они сейчас. Короче, пускай добавляют и мы зайдемся. Но я не хочу просто с ними играть. Они просто лютые задры. лютые задры короче не хочу с ними играть тем более тем более минус не дал и все тебя не добавили пока нет меня тоже пока нет я подожду что ты делаешь комбит как батя ну а что мне делать О, меня добавила артем дмитриев а, мне а. второй. Я тоже Артем Дмитрий добавил. О, ой, пацана сейчас вынесу, О, все, добавили, давай. все, короче. А он меня не добавил, так что фу-фу. <laughs> а, мне добавили, поэтому не валяй и сдавайся. Да. На самом деле нам не жалко, ну потому что и топером сложно рейд бить, а мы добьем еще с Женей. Э, вот. На самом деле да. О, какой-то наш Стэнфорд говорит, Джасторн отлично, отличный, А, не, не не сделал я вынос лобачевский. Это даже не получился. А сдавайся ты уродец. Надо мы так не наберем, давай, давай. Да что ты, если нам попадается Задреб? Что ты будешь делать? Хотя бы наш первый чтобы был. Ты ж такой ж. И хотя бы вынос чтобы, а так мы мы так выиграем. Давайте нам нубов хотя бы, по 30, по 40 э, нормально будет. на карту нубов, да. А, это же опять этот хрен. Иванов, нет. Да, это же. Он в топе сегодня. Не, мы вчера этих. Он тебя просил вчера на ничего, а мы не сделали. А, Ты помнишь же это? Нет. Э, не это не этот просил. Не этот. Другой просил. Он сегодня в топе, поэтому он нас порвёт сейчас как целых. А, Валер, и Валер. Сейчас посмотрим, что он сделает. Он уже ничего не сделал, походу. А, Вертик Вертиком сейчас меня вынеси и все нам. Но... Я Юру, короче, вынесу. Не, вынеси этого. Как это? Геннадия. Минус два, да вы что, упоролись? Он не даст минус два. О, Геннадия, вынеси, нет, я они не, не вынесут, Там балка помешает. Мне мин не хватит. Так, балку, тут одну, одну мину да на. Да это балку. что упоролся, он, он там насрал сверху. Вс, так тебя даже не вынесли. Да. О, ну ой, ну ой, ну бас. Ну бас. Остальные Не Некомбический, нету времени. Некомбический парень. Поеху, да? поеху, поеху. А вот я сейчас закомблю. Закомблю. Да. Валера комбист. Ты только смотри, потому что жена отталкивается, этот самый шокер. Ты опять ту же ошибку вроде сделал. Да никаких ошибок я не делал, Ты что, порол -э. А -а тупые гоньки не ставятся, тут тупая балочка. А Женя моего, моего. А -а -а. ну. моего, Женя моего. А, Ну! Ооооо, кабист батя вообще четко и Мы сам Женя не выиграл. Какой Женя? А, этот твой Женя вообще у меня тут воняет под носом, я его забыл прикрыть. Может, у меня же вынесу сейчас, а ты один бой вытащишь. Да, и что, у нас еще 4 перца. Не ссыкуй. Не ссыкуй, вонючий. Я сейчас попробую какой то комбу намутить, наверное. Э, не не потом я видел где-то на 8 месте в топе. Сегодня. Блин, что-то насморк вообще этот достал. Реально нос заложен. А сейчас, короче, будет комба, наверное. Наверное, процентов, наверное. Там будет, но выносить я тебе сто не гарантирую. Минус женек. Не сейчас. Нужно компотика налить. А то... Не вынесет, я же сказал, не вынесет. Ой, ну бас, ой, ну бас, ой, ну бас. А я сейчас попытаюсь так как кому Я прикинь, задуется, кстати. Они задутся ему, этому Геннадию уже отнимают там около сотки. Да не надо никакой как бы мне поле и ударь кувалдой. Это Елену. Алену. Давай я тебя скувал да? ну ладно, всё. Алену, и кинь поле мне, уродец. Не будь уродом, кинь поле. И не воняй. Может минус дали, нам надо на хп играть. А им надо на выносы играть. Да что за фигня, этот сраный дракоша? Ой, ну бас, вот. Хотя ой, бы успел, слушай. Хотя бы ударил. И не вонял, да. Стань к ней, к ней. Я... А хотя нет, не становись к ней. А хотя да, становись. Тебя, сейчас тут вынесут нафиг, уродец. Смотри, просто возьмут и сбитки. Я специально там сверху поставил. Уже сбито не вынесет, ему надо будет охранник сверху поставить. Ну, может, охранник именно, но вряд ли меня вынесет. Так что все, не бзди мне тут. А все не воняй, Жека, ты тут больше всех хваляешь. Не бздыкай мне тут. Ну не выиграем, хотя бы потянем время. <связываем> <связываем> э, ибо они в топе, потому что они будут вонять. Да, они сейчас одна ошибка заедутся, наверное, да. вряд ли. Я бы не сдавался, если бы мне около 150 отнимало. Я бы сдал. <связываем> <связываем> что? Камба! Женю сейчас вынесут. -мо, ну давай, перейти, я сейчас если, если говорю сейчас. Смотри, сейчас охранник, походу, прямо в воду пойдет. А, он не будет его, он типа... Охрен, а я. Марсельку хочет если если бы Ай, без рожа. Просто э, беспощадный парень, просто не знаю, как его еще назвать. Кров, не кровавая. Э, не знаю. Сейчас, я такой, не выйдет. Кровавая уродина. Э... Бака, не, бака хватит, но блин, там она добивать надо будет. Не хватит бака. Уродистый не хват... парень. Не хватит бака. Нет, у все, у, удаляйся, удаляйся бак, давай. Оооооооооо, вот, да, да, вообще да. парень э, немножко такой некомбический. Да, ну, а ну, я вот каблю тут каждый кладу. разок. Ударю Геннадия, короче, с клауда и он не будет во мне вонять. Да, сейчас бой на хп, они а сдадутся может быть. Ты да, что-то сдаваться решил. Кстати, блокиратор надо них, потому что эти топеры, они, я, я их знаю, это все до единого. Сейчас жрать, да, блокиратор да, да. кинуть, это, конечно, стопроцентная версия. Но я не кинул, потому что я хотел еще кувалду шлепнуть его. Сейчас посмотрим, что будет. Что-то у них, да, э, что у этих будет? парней компании получается. Хотели минус 2, дали минус 0, хотели минус 1, дали минус 0. Что-то вообще. А вот я на вот четкий вынос, просто батерский вынос, не знаю, просто... А не вынос. Просто его никто не знал Да, Нет. на самом деле, да. Я его сам придумал, да, сам Я нигде его раньше не видел Я сам так подумал, что можно фабинку кидать И шокером его долбануть Смотри, что он творит О, Геннадий уже потерялся идеи. давай скриним их Да все, он сдался, оба сдались Да блин, я не заскринил, ну что я за нубас Потеряли поединение Я лошара, я не заскриниваю, прикинь и победу не за скринью, Ладно. Ну, второй раз уже, не Да, второй раз таких. О, да. А, так, вот еще скриды есть. О, Толи Янху опять у нас. Тут просто с первым, да? А, а, а Подожди. Вот. И Славик Леонов, и Дмитрий Киржави такой хачик вообще реальный. Крысили, жрали, водяли. Не знаю, что делали, но вынесли. Почти выиграли, да, чтобы их выиграли в 500 хп. И там я немножко тупил даже, но уже я все-таки э, справился и не закомбил. Не, ну моя фугаска все решила в конце, согласись. Я тупо их затопил 400 хп почти. И они уже засали и там. Понимаете? О, люблю, когда на этой карте наш первый ход. Я вижу уже какие-то люди за. Это сопливо. И опять Леонов. вот да чтобы не балки марселя прикрой своего и женю прикрой, потому что я знаю только что тут играли ну и что играть и дальше все Прикрывает. то сейчас тут такая фигня, И Женю прикрой, ну, что... О, сейчас тут посмотрит и нахлобучит нас а полный полное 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 а вот этот Дмитрий Леонов. Я знаю Максима Леонова, Андрея Леонова. это кто? А, Дмитрий Леонова, это Дарсайд, да вот тут по-любому какой-то задр о офигенный. Оп, и все, еще хрен вынесет. Как? А, не, не вынесет у Не, не вынесет. что? что? А, сверверка. Не, его есть. Воу, да -во -во, что хочет Дмитрий выносить? Паровоз. Да. А, так она сейчас сверверка вынесет, что? Да не, и есть. что? Да смотри. Главное, чтобы она гоньки свою брала, короче. Уберутся. Вынесла, смотри. Что, что, что? это такое? Почему что он это? не исчезает, что за бред? А вот исчезает, батя. Ой, ну бас, ой, ну бас. Я, короче, сейчас Дмитрия вынесу. Да, Дмитрия, давай. Если Главное, я... что меня экстренно не подвел. Э, это нереально. Женя экстренно тупо не любит. Он его просто ненавидит и валяет постоянно. Как ты меня прикрыл? Что я выбраться даже не могу. Вот, видишь, я по батюшке прикрываю, а Женя тут. Я так и знал, ну блин, ну ты олень, ну ты не мог хранить брать, брать сразу. Он ты... меня просто бесит уже. Ты знаешь, что тебя так портит, ну зачем ты ранец и берешь? Сразу портал ранец берешь и улетаешь. Что за лень? У меня на парнике, я не понимаю. Я не знаю, куда она меня перенесет. Может, она меня какую-то в жопу перенесет, что я всех выиграю. Идиотина просто. Просто ну. Это дебильная игра, когда сказано, не телепортирует на любые виды охранников. она меня все равно телепортирует. Да же всегда так. Просто его телепортируют под выдаст, Он не может просто уходить. Зачем он смотрит? Просто, если он знает, что его постоянно так телепортирует, зачем он там стоит? Я не понимаю. Просто как можно быть таким идиотом, просто наивным? Фу, я все сказал. Просто идиот! Для знала, У нас такой шанс был, я... ты так взял. Я не могу никак уходить оттуда. Взял, позорил, красава, Жека. А, я... а Анастасию долго не... Причем тут я? Ну если меня так портит этот дебильный охранник. Да ты потому говоришь? что ты знаешь, что у тебя так портает постоянно. Ну зачем ты не берешь эти телепорты всякие? Какие? у меня еще татуаги замедления. Дмитрий потерял соединение. А что бы я делал? Ты сказал, пробуй телепорт, там может вынесешь. Я не говорил. Это ты недавно сказал, сейчас бы уже выиграли. Сейчас бы уже выиграли, действительно. удар это? шабы несу. Да не укувал да ударю, чтобы потом у нас все под выдоросом были, как водючки. Будем на хп тянуть, у него один этот, водючка, он наш фиг затащит. О, блин водо последнего я Один дарство а двоих. без того, Жека перся, просто перса, да фиг. Уехал, куда? улетел, все. И? Да Прощай. Прощай, все. Можно мне Поле а... мне кинь, поле мне кинь. Где ты там? Внизу я там. И я затрави не... двоих, затрави двоих. Так я так и хочу. Поле мне кинь. Уродец. Такой водючий, я не... Мне киди... Валерий, ты что вообще? Ты не сказал, что это ты... <связываешь> Непонятно, <нет, нет, связывающих> что ли? Ты, ты, идиот, Женя. я даже не знаю, какой дом бы не понял, что Валерий надо кидать поле. Но он стоит внизу под выносом. Какого фига Марселью кидать? А ты олень, Женя, я не знаю. Пусть стоит. <связываешь> ты просто олень, я не понимаю. <связываешь> просто кид... Сейчас меня возьмут и вынесут из тебя трусового поля. Я взял того а упадет с поля. Гениус, я не понимаю. он не будет даже выносить. А -а -а. как лагает у меня просто вообще зависает, капец. А у меня все чаще зависает. Да не, вообще поставили. Че, не, я не знаю, куда я атомку поставил. просто не могу предположить. Ладно, пусть сейчас вынос там будет. Если перчатка закончится. Чи слепой, чи. Я не знаю, чи. Чи вонючий, чи слепой, я просто не понимаю. Я замедлен, еще бесит этот. Исчезнет. Да, антифриз не будет замедлен. Не буду я, Они Я не как ты, чтоб ход просрачил, избавиться от яда, от антифриза. Да, один раз так было. Из -из избавился бы, вы выиграли. Они а не, не избавились, так не о ч, уже дофигища хп. Аптечка, вы что, издеваетесь? О, поролись, а сразу аптечка. Ни разу не падала за. За 10 ходов ни разу не упала аптечка, сразу мы их затравили, и в аптечка падает. Гениусы. Серьезно, батя. 20. Да нет, играем. Играем. А, они бегают, А ну что, что ли? Ч ⁇ такая котенная? она перевязывалась или нет, чё она такая темная? да не перевязывалась а че это охранник там стоит под ней? где под ней? наш охранник или наш? это не наш блокиратор кидает. я её складываю она так жрёт, я не надо ладно, давай складывай нет, Хорошо. нет, нет а как я выберусь а ты будешь понять, что это случайность я тебя предупреждаю, Все. Ты нарвешься, да, огонек? Все. Я тебе сразу говорю. Блокиратор, не все. Олень. Ой, олень. Ой, олень. Блокиратор, что так трудно поставить охранники, кинуть себе блокиратор. Я не понимаю. Я не понимаю, как можно быть таким, я не знаю, вонючим, что ли. А почему нам а птичка не упала? Им упала. Что это за... Я не знаю просто. Что это такое? У нас нет комментариев. Почему именно сюда? Сколько раз уже у меня так получается, что меня на ну, себе... Да не, ну ты косорук, я не понимаю. <свят> это невозможно, тут постоянно ко мне стоишь, тебе что, ко мне танет да, или что, я не понимаю просто. Это Ааа, это что сейчас будет? <свят> Твои кувалды сейчас будет, как всегда, Женя, как всегда. Почему не Как всегда надо что-то испортить, я не знаю откуда я знал что откуда вы... я знал все знали никто не знал это охранник из-за поля такой да, да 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 у меня нет комментариев поворот так что все не, не бзди мне тут бывает справедливость на свете ээ справедливость будет вонючесть на свете Жека судя по тебе но несправедливости не бывает Ой, капец, у меня замедление. А -а -а. О батя, собари, о, батя. Слили. Все, все да у меня такие лаги, я тебе отвечаю. Просто... Не знаю, так зависает просто. Я не могу даже выдать вы, вы, Подожди, я сейчас и, попробую. У меня лагает или нет? Если будет лагать, ты будешь вы учим вызывать, а то у меня выдаст не получится дать. А, капец. Смотрите, что это... Уху. Ладно, давай я возьму. тебя, Не сильно локает. Обе сегодня на первом месте. Зоби на первом месте? Да да, ну, да. Уберись, уберись. Офигеть. И Ростик Доско тоже задрочивает. Нифига себе, Ростик Доско уже на 13 месте в топе. Вы что, упоролись? марик Ай, ладно, водички. Ладно, ну, давайте еще один поем. Все, все играем. Вызывай. Вызывай, Женя. Попробуй только еще раз ступить. Попробуй только еще раз тупить. Я не знаю, просто что это с тобой это сделать. Порву. Писать будешь. какать будешь? Ну в чем никого. Ой, жулики вижу уже сразу. Стас, брюхо. О, опять казанцев ебать. Там тут перчатку, там где Валера стоит. Весело, Лучше, чем тебя телепортают такая здоровая. Да как так поле помешало офигеть. А, блин, это меня путает. 58к. О, берег? жулики. такой такое берегов? Аптечка, и... вы что, упоролись? Белый флаг, все. Я сдаюсь. Да подожди. Ты. Это просто будет сейчас вести каждый ход и нас затравит. И я могу поспорить, что у тебя аптечка не выпадет просто-напросто. Да он опять затравил? Там все, он взорвил только Ага. Как? Так, ну как? И тебе аптечка не упала? Как неожиданно? Как неожиданно? Женя, заебся. Я не буду играть. Я сейчас тоже их травану. Просто им аптечка упала. С первым ходом, она не упала почему-то. О, это ж бред, Полдей. Я не знаю. Так, вот сейчас главное, чтобы ты дебильное поле. Нет, вниз прыгнет, ты так не затравишь никогда в жизни. Познай тебя. Это ж писец, то почему? Почему а такая с... несправедливость в дисбаланс? Не кого они это знают мы же им тоже вчера писали аптечка выпала ну -ка! я сдаюсь все им аптечки вторая падали. аптечка выпала Всё, я сдаюсь извините конечно но я просто сдался я не могу им аптечки падают Там. А меня порты телепорт а давай вызывай. ладно давайте еще последний поет. нельзя заканч заканчивать заканчивать поражение но это было не поражение, это было просто везение я не мог просто продолжать игру тем более на хп бы часа дошло да, мы любим метро вынос да, особенно с Женя любит, да. когда его выносят ну он под вынос и поставил и минус 2 ему дали и тащи бой, да, тащи бой а вы заманали уже с этими дебилами ну вот, хотя бы новым нам попались это то почему их не первый? Я задрал это постоянно уже такое блин. Задроты они первые, ну Б они тоже первые. Нас первые только в некоторых случаях, когда. И расстановка плохая. А сейчас это потерялся генерировать. Надо, короче, их травить и все. Расстановка тут гавнище. Значит. Банку, это будет последний бой в любом случае, в любом случае. Я уже просто нет настроения комментировать, и тем более еще Женя тут доводя, что я просто не могу дышать, и нос уже забился. Короче, смотри, сразу же выноси Сардора и трави Илью и Женю. Это да я ярко. понял! Я не нуб Жека. О, вс уже. Уже минус один, уже зассали. Ты... О, вс, батя. Ты не вынес бы Сардора с одного этого. А, да? Не вынес. Ну ладно. Короче, всем давайте удачи. С вами был Валерий Миша и Женя фомсика э, До следующих видосов, короче, всем пока и... Не воняй, как Женя.